Сегодня не секрет, что некоторые представители нашей молодежи употребляют энергетические напитки. Многие употребляют их в больших количествах, не зная о вреде, который они наносят здоровью. Одним из первых вопрос о решении данной проблемы поставил глава Чеченской Республики Рамзан Ахмадович Кадыров. Он еще в начале 2012 года предложил принять закон, ограничивающий употребление энергетических и слабоалкогольных напитков. Рамзан Кадыров сказал: «Я считаю, что сегодня назрела острая необходимость запретить на законодательном уровне продажу энергетических напитков в республике. Администрации, главы и правительства и парламенту необходимо заняться детальным изучением проблемы и разработкой соответствующего законопроекта». Уже в апреле 2013 года парламентом Чеченской Республики был принят закон об ограничениях в сфере розничной продажи и распространения безалкогольных и слабоалкогольных тонизирующих напитков. В данном законе прописано ограничение в сфере розничной продажи и распространения безалкогольных и слабоалкогольных тонизирующих напитков на территории Чеченской Республики. Также не допускается розничная продажа и распространение слабоалкогольных тонизирующих напитков несовершеннолетним в детских, образовательных и медицинских организациях, местах проведения культурно-массовых мероприятий с участием молодежи, в организациях культуры, физкультурно-оздоровительных и спортивных сооружениях, на всех видах общественного транспорта, а также на расстоянии менее чем 300 метров от границ вышеуказанных территорий, организаций и объектов. Принятие республиканского закона – большое достижение, ведь проект федерального закона об ограничениях оборота и потребления безалкогольных энергетических напитков, внесенный еще в июне прошлого года в Государственную Думу, до сих пор находится на рассмотрении парламентариев. Глава нашей республики уделяет огромное внимание защите морального и физического здоровья подрастающего поколения Чеченской Республики, и принятие данного закона еще подтверждение этому. Также по поручению главы региона органами государственной власти и духовенством республики проводятся разъяснительные и профилактические мероприятия. Богословы призывают молодежь не употреблять тонизирующие слабоалкогольные напитки. Они разъясняют молодежи, что употребление веществ, наносящих вред здоровью, согласно исламу, считается харамом. لا لا بيغمر بوصل دينو حارم دين بيز توصل مخا وينوكشي عادة يح غلة يزدن قلح دائما بيحكي موقش واتباح قنبولش يزد سلورش خلقه مقبوز وينخا الرجال بوصل بقى قالا نوكشي قالا تندير بوصل بقى وش نوكشي چنجحا چوق ستوش ومدوز ديلخ تيش اخر تختيش والبيش وشوستقن دال حارم دينا قرآن شو حق ايقنا حارم خلال بيرقل دين ديل سلم هلتون ويبا يمرشي حديش كع بيرقل دينا اشتندو كوارتا بخوشل شو خمون ديالش بايغمر ديل سلم هلتون كل مسكر حرام هورا كوارت بخوشل شو هما إذ حارم ديال ما أسكر كثيره فقليله حرام ديال بايغمر دق أعملش تو حكوارت بخوش بلاحة تو نعتاق إزيك ديك إذا حارم دوك تون ديرا ويما خكاحة أقا ويبا چحوة إهم تدمي لاتسا كيجير خواشنا وتنخشين تخيلش يعني تؤش بلش ناغا وزرستيقى تسحوش سحنا هم تسحوش شينا ليتسين دال إحارم دياش دلاع شين ليتسين زخيلش يعني شاش إدواح نجر دمياش سحناه بو ويما خكاحة دوخش إهم ليلوش دالا إش كأزيك بول ده ديني مال دولا إش كأزيك بوش بو دلع شكول عديش بوش بيرشنا قدروسكشنا سويرشنا ليتن دوشنا بيرشنا إدوخشة متيش وي مخكع نسيل ديرا قاستنا إميولشوش تسعات نبيتكش إدوق من سار بيرش تلغينا قلدياغنا تاقا بيرش بلني تسقاتش داجة تحيوشوش متيقع بيرش دل تاقا تسمقرش قاتا متيش وي مخكع تسون ديرا وي مخكعها إهمنشا دا المقعدة ديني مال دولا ويفتش ودحوش بلشنية سعني إش لخلوش دو إش لخ دلي ترنتيح إش تسخلي ترنتيحا قاحويكشا فتش هورت إيغان تعبير قلبي الناخة بوي دوخة وينستوئيو مفتياتيو وي ديبارتامنت دوخون راستن وسبيتالي تيحا تسوتيح بيش بوخ بالبو دلاح وين أزبلو تيحا غودياش وي تشوية تسخلج وي سيميا تسخلج دايناني تسخلج انستيتوت سيمي بوخش دوش دلهما وي إذا ندوجنا أوروين دعخ واحد تسخلش وي بالغة تسوتيح وين مخيطة ديك دعور بات تنديرا وي ردي تلسي كميتيتا وي تسوتيح غودياش ناق واستلوش دو وي سويت ستريشين يو أتسومن تيحا دقة إدولو قدولو تاقا وي خاترش تعناق واستلوش تنديرا تسلما عيدلو وي إحر إحي قيور يحا إش نسبر يحا دديش دوش دول شو من يعملوا يتن دوش تحلق تاعهم دات
ويتشوح ويدوزر ثاني ويديش نان واش يش وش ويا تاع تطيع غودي أشخيل شاندا المقلاحة ويتأحي إيمان يحكو إهريت أخوي تغني قاني إخريو دنيا آخر تخدوق دالة تطيع إيمان توفيق لوين تأحي بيركتي إيلوي. Энергетические напитки употребляют многие, и в основном это молодые люди и подростки. Взрослые тоже заряжаются баночкой энергетического напитка, объясняя это тем, что им не помогают даже натуральные тонизирующие напитки. Реклама радостно вещает о пользе энергетических напитков. Пить их – это круто и стильно, и самочувствие будет прекрасным, и все в жизни сразу получится. И молодежь пьет на улице, в компании друзей и даже там, где лучше вообще их не пить, на спортивных площадках и в тренажерных залах. Без баночки энергетика уже нельзя представить подготовку к экзамену или отдых молодежи. Все ли хорошо и безоблачно в употреблении энергетиков? В этом нам помог разобраться психиатр-нарколог Республиканского наркологического диспансера Адам Сугаипов. Они сами по себе содержат токсические вещества. Сами так называемые энерготоники не содержат никакой энергии, используют энергию, которая есть в организме. Каждый организм про запас держит определенное количество энергии. Запас есть такой неприкосновенный. Просто употребляя вот эти напитки, вы расходуете тот НЗ, который есть у организма. В дальнейшем этот НЗ надо восстанавливать. Естественно, если вы длительно принимаете энергетические так называемые напитки, организм не успевает восстановиться, организм просто изнашивается. Если сами просто прочитать то, что написано на баночке, на той же бутылочке, поймете, что одна химия, как натурально, там единственная вода, наверное, содержится, остальное все химические вещества. По ряду веществ есть превышение допустимых норм. Ну, возьмем наиболее такие вещества, которые стимулируют. Это таурин, гликурон, лактон, кофеин. Кофеин в несколько раз превышает допустимую дозировку. Гликурон, лактон, допустимая доза превышена более чем 200 раз. Это вещество известно тем, что способствует учащению возникновения рака головного мозга, способствует развитию цирроза печени. Ряд других веществ, которые содержатся в этих энергетических напитках, оказывает токсическое действие на весь организм. Способствует возникновению гастритов, холецистита, панкреатитов, негативно влияет на сердечно-сосудистую систему, способствует возникновению гипертонической болезни. В случае, если у человека уже есть проблемы с сердцем, вполне возможны инфаркты миокарда. Свою обеспокоенность ростом употребления тонизирующих напитков подрастающим поколением выражает родительская общественность. Во всех школах республики проходят заседания родительских комитетов. Мы провели конференцию, на котором мы с такой решимостью заявили согласие об этом законе, да, и выразили готовность на самом таком для нас значащем уровне доводить до широких масс саму пользу от этого закона. В чем она проявлялась? Например, на местах председатели школьных родительских комитетов проводили беседы. Если, например, около школы стоит ларек, и там были эти напитки, да, говорилось о недопустимости продажи около школ, около детских таких учебных заведений, около вузов и СУЗов, да, что нельзя, что они ограничены эти, а тем более подросткам вообще запрещены. Здоровье нашей молодежи во многом зависит от образа жизни, в частности, от привычек. Полезные привычки помогают формированию гармонически развитой личности, а вредные тормозят ее становление. На днях мой ребенок пришел со школы, весь бледный, была тошнота, рвота. Пришлось повезти его в больницу. В больнице он признался, что выпил энергетический напиток. И у него было отравление, пищевое отравление. Хотелось бы предостеречь родителей, чтобы они не давали детям выпивать эти напитки и следить за тем, что они выпивают. Систематическое употребление энергетических напитков может вызвать зависимость. Без них человек через какое-то время достигает фазы истощения, испытывает вялость, слабость и ищет средства для снятия такого состояния. К вредным привычкам можно отнести нерациональный режим дня, нерациональное питание, низкая физическая активность. Эти привычки могут незаметно перерасти в порок, способный испортить жизнь человека. Я сам был свидетелем таких многочисленных случаев в нашей республике, потому что я могу даже на примере своего брата поставить такой пример, что он употреблял энергетические напитки,
И мы даже неоднократно, один-два раза возили его в больницы. И даже можно сказать, что от этого остался такой небольшой осадок. Тоже может даже привести к каким-то заболеваниям. Так что я бы, например, даже посоветовал многим, даже и взрослым, и, например, и молодому поколению, чтобы не употребляли энергетические напитки. Они не приносят никакой пользы, а только вред. Здоровый образ жизни – это единственный стиль жизни, способный обеспечить восстановление, сохранение и улучшение здоровья населения. Поэтому формирование этого стиля жизни у населения – важнейшая социальная задача государственного значения и масштаба в республике.